Вітаю вас, друзі! Ви дивитеся канал Астролюкс. Мене звати Анастасія Великоїван і з нами на зв'язку. Астролог Влад Рос Владе, Я вас вітаю і хочеться почати з нашої минулої розмови, тому що ми з вами обговорювали обстріл в п'ятницю. Якраз була мова про те, що він має бути, і дійсно, на жаль, він був. Хочеться запитати ось про що саме напередодні того обстрілу. Володимир Зеленський у Твіттері обізвав Путіна. Багато хто це обговорював. Все ж таки, чому саме зараз він вирішив видати ось цю вже мемну фразу, можна так сказати, чи дійсно це він писав особисто? І ем, Путін як про це дізнався власне? Ну, так йому всем докладувати mm -hmm. Далбагрьок, як сказав <сум> Зеленський. <сум> да. ну, реально, конкретно долб... дол... долбогрёб. Ну, Що це за експеримент? А якщо ми зараз. Начнем трамбитой эксперименты по Москве делать. Вот ну, там орешниками, да, то есть, а мы mm -hmm. сейчас начнем, да, вот это. или почему он нам не думает о том, что, допустим, американцы нам предоставят тамагавки, а мы будем эксперименты делать ими по Москве. Смогут они отбить С-400 тамагавки или не смогут вообще? Ну, можно, можно и такое состязание как бы устроить. Так, так. Ну и все, да, я думаю, что Москвы просто не станет, если нам, нам предоставят 400 томогавков, которые идут на списание в Соединенных Штатах Америки. Дорогие друзья, 400 томогавков просто хотят в Америке сейчас писать и уничтожить. Ну, Дайте нам мы. Но мы, мы найдем применение. Точно знаем координаты, по которым треба быть, абсолютно точно. Да, абсолютно, да. А все ж таки це дійсно його все ж таки это действительно его рук справа, или все таки таки это его свита, та, яка занимается соцмережами, или прямо в него был такой крик души? Как думаете? Зеленский все делает там, он как и я знак водолей. Uh -huh. Он не потерпит, чтобы кто-то там влиял на его какие-то решения. И я уверен, что... <laughs> не, я знаю, что это он делал, сделал лично сам. Вот правда на следующий день ударили по его родине кривому рогу после этого, да, там mm -hmm. по Киеву полетели кинжалы, и у меня подруга жалуется, что у нее повибивались стекла возле этого а, костела, да, то есть который а, сам папа римский говорит давайте там все а, перемирие, давайте к, к Рождеству, и тут Не те саме как говорит это наш Володимир Александрович, ударил по костілу Папу Римського в Києві. Це все да. жахливі речі. Сподіваюся, що до того самого папу римського трішки дійде все, що відбувається в Україні, і наскільки воно далеко від закінчення. Проте знайте, недавно, недавно восстановили этот храм. Я просто так. помню, як двісять п'ятнадцять назад у баще почемне состояння ім'я потом. его восстановили, архитектуру сделали, да, точно так же, как Нотр-Дам-де-Пари в Париже недавно. Там прекрасная органная музыка, я всегда проходил недалеко, палац Украины, замечательно. И эти твари вот убили, уничтожили вот эти все израсы, там, значит, вот эти стекла, да, красивые, ну, как называется, да, в церковной утвари. Ну, ну, что делать? Ну, мы имеем это с этими сами с гопниками. Понимаете, гопники напали на Украину. Ладно бы напали бы нормально какая-то вторая армия мира. Мы сражаемся против гопников. Понимаете, в чем дело? Мысли у них в, это, в Москве как гопник. Гопническая, да, вот такая что. Там вот эта вся мафия, которая называется, значит, озеро, да, или как она там, у них изначально, где они в Петербурге все это организовали, там продают по всему миру наркоту, там через всякие дипломатические спецучреждения все это распространяют. Например, громкая, помните, была с Аргентиной вот эта ситуация. И вот против этой гопнической мафии, которая угрожает всему миру ядерным оружием, мы имеем дело. Мы прекрасно понимаем, и что они его не могут применить от слова совсем. Теперь они начали угрожать орешником. Но ну, полные идиоты там сидят вообще. И их любимое слово нет. Начинают они думают, что они там громыка. Громыка всегда говорил: нет, нет, нет. Но ну, это министр иностранных дел Советского mm -hmm. Союза всегда повышал ставки. Вот мы на это не пойти не можем там и так далее. И вот это у них гопническая вот эта ситуация. Мы уничтожим весь мир, а при этом значит, дочь Владимира Путина живет в Париже. Дорогие друзья, ну как они собираются уничтожить этот мир или а, ядерную войну, а ядерный апокалипсис уничтожить Европу там, когда в Париже живет а, кхе, незаконная дочь кривоногих от Владимира Путина. В Париже прям, понимаете? Ну невідповідність власним словам це для них не вперше така ситуація відбувається, тож маємо те, що маємо. От ви сказали, що йому донесли зокрема про твіт зеленського, а і не один рік точиться розмова про те, що у Путіна немає вільного доступу до інформації, тобто він, начебто, не має телефону, взагалі не користується гуглом, інтернетом і всю інформацію йому от приносять в папці. Чи дійсно це відбувається саме таким чином? Ну, после того, как пейджеры взорвались, <laughs> у Хезболы не, не, не будет подходить даже просто какой-нибудь компьютер. <laughs> Это уже исключено теперь, сто процентов. <laughs> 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 а у тебя еще а вот, шанс? Вот да? Телефон у него в руке взорвется. <laughs> <ріст> <ріст> Ясно, параноя наше все, це точно. А, якщо ж повертатися до наших певних баранів, то є у нас такий народний депутат, як Тищенко, і він е на днях е потрапив до лікарні з ознакою інфаркту. Його доставили, начебто, ще 21 числа о 7 ранку, але вся заковика в тому, що він е саме в цей день мав явитися до суду, і він не прийшов е поза села. Аючись, начебто, на хворобу серця, чи дійсно пан Микола Тищенко хворий, і чи ем, відбуде він своє покарання, чи дійсно його посадять? Ой, а дело все в том, что он прикидывается хвором, и такой символ, человек идет с подхасахам, а, значит, путешествия за границу, такой символ хоррорной астрологии. Дорогие друзья, заказывайте свою натальную карту, годовой соляр, делайте подарки близким, Влад Роском Ю.Е. сделает вам и королевский градус в подарки, если вы закажете годовой соляр. По Вайберу, по Ватсапу всегда со мной можно связаться, связаться. Ссылочка под описанием этого видео. Так вот, харарную карту, важный вопрос, я тоже рассматриваю. И сейчас он идет, короче, у него какие-то там есть связи, что он может сбежать за границу. Я думаю, сейчас идут как бы такая вот ситуация, он прикидывается, что он больной, там, mm -hmm. хворобливый. Но я не удивлюсь, если после Нового года он где-то окажется в какой-нибудь, не знаю, Британии, Австрии, там еще какой-нибудь стране. Надеюсь, может быть, никто не за забротай хочется все-таки, а бы вино свое покарание, побачимо, как там станеться на самом деле. А пока ну, що... Я считаю, что должен отримати свое покарання тот чувак, который недавно залез в ТикТок и подумал, что у него так же само получится, как, а, значит, Джорджиевска, который выиграл первый тур президентства в Румынии. Как вы понимаете, это, значит, до да, которого не только надо повесить вообще, но вообще отрезать ему яйца, дорогие друзья. И вообще в задний проход вставить черенок от лопаты. Понимаете, в чем дело? Потому что человек работает, а, значит, на Кремле. Он там уже давно. Он, а После начала войны, он, понимаете, он был у Скобеевой в эфире «Россия-1». Война началась 24 февраля, он у Скобеевой появился 27-го примерно, 28-го, могу путаться. Дорогие друзья, почему он еще не сидит в тюрьме? Или почему его не обменяли на тысячу а, значит, наших плененных людей, как поменяли на, на, на Медведчука? В чем разница между Бойко и Медведчуком, дорогие друзья? Вот в чем? Я не понимаю. Мне, вот как, как По мне, так нужно преследовать Бойко. І одного і другого, бо мені здається, Тищенко все ж таки недалеко від нього пішов. Проте саме зараз Сполучені Штати Америки закликають громадян терміново покинути Білорусь через загрози безпеці, начебто через ризик затримань, а підтримку режимом Лукашенка російської агресії, чи будуть цього разу масові якісь повстання білорусів проти Лукашенка? Як гадаєте? Да нет, все гораздо прозаичнее. Вы же понимаете, дорогие друзья, если что-то случится в Беларуси, произойдет какой-то переворот, или, например, пол Калиновского туда войдет, просто захватит Беларусь, mm -hmm. то у расистов не будет никакого аргумента продолжать эту войну. Потому что, например, в Беларусь смогут входить украинские войска. Понимаете, когда случится переворот в Беларуси, она может превратиться из недружественной страны в дружественную, да, вот власть захватит пол Калиновского там. А там ну, Витебская, прям Витебская дорога прямым, прямым, можно идти прямо на Москву, вот и все. Ну и вообще Раша начала сыпаться со всех сторон. Как только Плутон вошел в знак зодиакальный, связан и с русским полем, и со всеми этими делами их, да, тут Сирия начала валиться, смотрите, что происходит в Египте главный союзник Российской Федерации, а Сисили, как там его фамилия, президент Египта, да, тоже его режим начал рушиться, понимаете. А, протесты в Грузии, я уверен, что рано или поздно там случится революция, и будут досрочные выборы очередные. То есть завалится режим обязательно в Беларуси и уничтожится, значит, Приднестровье в ближайшее будущее. Все режимы вокруг расистской, она же нацистская федерация, да, будут со скоро рушиться. Ну, а как только Пол Калиновского возьмет Минск, это будет начало-конца чувака, который сидит в Кремле и называет себя Владимиром Путиным. Вот это гопничество скоро закончится. Дай Боже. Тобто я так разумею, в 2025 мы деякие из параличных вам подій действительно можем из зокрема, в Беларуси? Абсолютно верно. Даже, как бы, та, та, та страна, которая подконтрольна вроде бы в Крем, Кремлю, Абхазии, там значит, начинается переворот, там стреляют уже в парламенте, убивают друг друга, все рушится, все, и сейчас я отвернулся от Российской Федерации. Но мы понимаем, и в очередной раз я могу вам сказать, что в год змеи всегда происходит переворот, и кто-то кого-то убивает, одна из башен Кремля может убить другую. Ну и я вам перечислю только годы змеи. 17-й год, Евразийская октябрьская революция. Э, скинули Николая II. 1905 год до этого была тоже революция. Там 1905 года после Японской войны. В 1881 году, 1881 убивают Александра II, освободителя царя, который освободил, казалось бы, россиян, это российскую империю от рабства, да, то есть упразднил крепостное право. Они взяли его, убили. Ну, плохой царь, оказывается. Вот он их освободил, они его грохнули. Сталина грохнули в 1953 году в год змеи. Значит, как только год змеи, это какая-то напасть вообще происходит. Берлинская стена, Чаушеску, 1989 год и вывод войск из Афганистана. То, что происходит в год змеи в 1989 году. Надеюсь, они выведут войска после такой же десятилетней войны и в год нынешней змеи 2025 года у них самые ужасающие годы всегда годы змеи и даже гитлер на них напал в год змеи 41 год самый ужасающий год для советского союза Хай ця тенденція продовжується, дійсно будемо чекати в 2025-му усіх напастей, як ви сказали, на території Російської Федерації. А поки що все ж таки хочеться дізнатися щодо небезпеки обстрілів з боку Росії на Різдво 25 грудня, якою буде ситуація 30-31 грудня і вже на початку року 1 січня. Ну, найбільший період у нас 24, 25, 26. И потом 28, 29, 30, прямо перед Новым годом. Mm -hmm. То есть они захотят обесточить Украину, чтобы мы со свечками встречали Новый год, особенно после заявления кого-то. Я бы, я, вот не надо вот так прям заявлять, что у всех украинцев будет свет на Новый год. Лучше бы они это не делали. Ну, кто-то из руководящих структур заявил, что мы будем все со света, потому что расисты будут все делать, чтобы нас оставить без света, когда они узнали такую информацию. Поэтому, да, сейчас туча всего будет лететь и на Рождество, и прямо перед Новым годом все, что у них есть, и движется, не движется на нас. Ракеты всякого рода Х-59, Х-69, Х-101, что у них там есть, кинжалы, «Искандеры» значит, калибры, все это туча всего вместе с шахедами, да, и, и, и там, или как они называют их, геранями, будут тучи лететь на нас. Так что приготовьтесь, пристегните ремни и когда только тревога, отправляйтесь в бомбоубежище. Абсолютно точно, поддерживаю ваши слова. А главными целями этих атак, какие места могут стать? Это, конечно, Львов, это Западная Украина, это, конечно же, может быть и Ровно, это может быть и Волыни нависные, а Там они считают, что все нацисты живут в Волыне, да, то есть В Луцке, в уз, в да. То есть. А, также сложная ситуация может быть в Одессе. Будут бить обязательно по Киеву. А в Запорожье, в Днепр может залетать. И всячески будут уничтожаться сейчас два города, Херсон и Харьков. Они вообще хотят, чтобы... Харьков полностью заморозить, потому что есть такие возможности это сделать, и чтобы миллион беженцев из Харькова уже распространялись по всей остальной Украине или уходили уже в Европу, чтобы выдавить людей из этого города, и просто будет э, по, по Херсону бить всякими, что у них есть там фабами, кабами, С300, С400, что, вот, э, короче, это самый какой армагеддон, который они могут устроить вот этим двум городам наиболее опасная ситуация. Прослухайте будь ласка, друзі, і дійсно реагуйте на тривогу. Найменше, що ви можете зробити для себе, це подбати про свою власну безпеку. Будьте завжди в укриттях під час повітряних атак. А знаєте про можливості ще деякі Росії заявляють в Німеччині, зокрема, міністр оборони Німеччини Пісторіус каже, що за кілька років та сама Росія взагалі може напасти на НАТО. За словами знову ж таки пісторіуса, нібито а, армія Росії до 2029 30 року може посилитися настільки, що вона буде взагалі здатна завдати удару по НАТО. Чи такий сценарій дійсно можливий в реальності? Ну якщо вони не дадуть нам томагавки, не дадуть нам хороше спеціальне оружі, щоб знищити всі склади їх да, або... Если они снимут с них санкции, то так и будет. Понимаете, в чем ошибка Дональда Трампа? Это снятие санкций с Российской Федерации, дать возможности им опять через Газпромбанк торговать нефтью и газом. Ведь у них только одно – это захватить Европу. И это не случится Значит, в 29-м году, это случится уже в 27-м, дорогие друзья, году, им хватит два года, чтобы они опять, как гопники из-под двора, опять начали угрожать Европе. Ну и самое главное, значит, что их, я уже даже точно вам хочу сказать инсайт, значит, Польша, Литва, Эстония, Латвия, Финляндия должны выйти из НАТО. Ого. это уже следующее у них. Понимаете, в чем дело? То есть, чтобы все, что есть, какие-то там значит, крылатые ракеты или еще что там, были полностью выведены из Европы, из Германии. Рамштайн вообще типа разоружиться должен. У них уже витает там в этих дедов, которым по 70 лет, там идеолог этой войны, который придумал это, Юрий Ковальчук, который нашептал Путину, и что надо как-то решать все это дела, или тот же Сергей Королев, который управляет всеми силовыми структурами Российской Федерации, они не успокоятся, дорогие друзья, пока ФСБ, КГБ руководит Российской Федерацией, так и будет продолжаться. Но мы же понимаем, что год у них должен случиться переворот, и этот сценарий должен не оправдаться. Этот сценарий может оправдаться лишь только при одном условии. Лили Путин остается у власти, серые кардиналы Сергей Королёв там и Юрий Ковальчук руководят им, и у них ничего не меняется, и они дальше как бы продолжают значит, нападать на разные страны. Ну а я вам хочу сказать, что они хотят сделать в 2025 году. Они хотят, если их Трамп заставит заморозить конфликт в Украине, но при этом напасть на Армению, на Грузию, значит, на Казахстан. То есть то есть они уже начинают думать, где бы уже проявить mm -hmm. себя и победоносно устроить свою армию, показать, что мы расисты, мы такие классные, мы замечательные. Вот и Грузия наша, и Армения, ну и самое главное, это под боком у Одессы в Молдове. Они то же самое хотят захватить и Молдавию. Так, з планами расистів все зрозуміло, але ще хочу запитатися за політику Трампа, тому що подейкують зокрема і в політичних, і в езотеричних колах, про те, що Дональд Трамп зараз готує свою доньку Іванку Трамп у президентки Сполучених Штатів Америки. Чи може Іванка дійсно стати наступною президенткою після свого тата? Чи може вона стати тією жінкою, про яку неодноразово казали, що вона врятує Україну? Дорогие друзья, могу вам сказать, Кая Калас, которая стала министром иностранных дел Европы, вот именно она, я вижу, она спасет Украину. Я, я думал, что это за женщина все время как бы показывает, но именно ее политика, ее политика Евросоюза действительно очень благожелательная и классная для нашей страны. Тем более еще я осталась на своем посту Урсула фон дер Вообще замечательно, в Европе очень хороший у нас союзники евросоюз действительно за нас а что касается иванки ну слушайте после того как он это дональд трамп тестя отправил который сидел кстати в тюрьме да, в париж быть министром иностранных дел и везде распространяет своих людей ну, например бывшая любовница его сына дональда дональдовича трампа он тоже назвал своего сына mm -hmm. дональда а теперь министр иностранных дел в Афинах. Поэтому я, не, я абсолютно уверен, что да, конечно же, Трамп готовит Иванку стать следующим президентом Америки. Но это только у него в мечтах. Естественно, скорее всего, она им не станет этим президентом, потому что понятно, после четырех лет хаоса, который устроит Трамп, нет ни единого шанса у республиканцев выиграть следующие президентские выборы. Я уверен, что следующие президентские выборы выиграют демократы. Знаєте, ви сказали про Каю Калас, та, яка е, має таку дружню політику до нас, і дійсно може зробити багато гарних речей е, у своєму у своїй співпраці з Україною. Проте ж не всюди в Європі так ми бачимо неймовірного в лапках прем'єра Словаччини Роберта Фіцо, який нещодавно зустрівся з Путіним. Е, чи може це навпаки означати те, що Європа саме зараз готова до співпраці з Росією? На отримуючи її получая газ, нафту и все те блага, которые вони звикли получать от країни агрессора. Ну об этом Шольц, он прям мечтает приехать в Москву, поручкаться с этим uh -huh. самым, с Лили Путиным, сказать, вот, давай нам дешевый газ, мы готовы на все, сохранился Северный поток 2, который не сертифицирован, по крайней мере, одна часть трубы оказывается, что Германия имела экономический рост только из-за газовой трубы mm -hmm. <laughs> и низкой стоимости газа, и он готов все, чтобы это все открыть, газ там и так далее. Только, да, немцы очень сильно заинтересованы в этом. Правда, вот какая напасть у них перевыборы 23 февраля, и скорее всего, не скорее всего, я мой прогноз, что выиграет Мерц, да, и... Mm -hmm. Он, Фридрих Мерц, конечно же, и он нам обещал, обещал дать Тауруса, будем надеяться, что он это сделает, что он не только значит, не будет способствовать открытию Nord Stream 2, но и всячески заблокирует Российскую Федерацию. Ну да, действительно, экономический успех Германии был связан с Меркель, то, что она договорилась и сдала Украину mm -hmm. Путину, да, и, короче, был дешевый газ, химия, все вот это, химические производства, автомобильные. Это все было супер классно, да, для них на дешевом газе. Но все меняется, да, и получается всего лишь несколько стран заинтересованы в том, чтобы помогать Москве. Ну и понятно, когда в Евросоюзе, по-моему, на данный момент 27 стран, что консенсуса нет. Испанцы говорят, что они в Украину свой контингент поставлять не будут. Греки говорят то же самое. То есть они практически выступают на стороне России. Тут Венгрия, Словакия, да. Ну, например, где Испания, а где Украина? Испанцы говорят, что они против вступления Украины в НАТО. Понимаете, в чем дело? То есть, когда нет единогласия ну, в Европе, конечно, легче всего манипулировать такими людьми, как Орбан, как Фица, да. Ну, а тут еще Фица заявил, что ему Зеленский давал взятку 500 миллионов долларов. <laughs> ну, а Зеленский говорил, что он просто хотел компенсировать как бы, ту ситуацию, которая связана с тем, что будет перекрыт значит, трубопровод значит, из Москвы в Европу. Да? То есть, ну, вот понятно, что Зеленский готовится к выборам, у него будет все время спрашивать, а почему до сих пор работает газотранспортная система, и российский газ идет в Венгрию, так -так и, в Словакию. Поэтому, конечно же, вот такая вот такая сложная ситуация, которую поставлен сейчас значит, в шпагат Зеленский, он должен каким-то образом решать. Ну а понятно, что теперь завалится полностью экономика Словакии, скоро будут досрочные выборы, если не будет дешевого газа значит, в Словакии. Но я думаю, он договорился с Лили Путиным в Москве о том, что обходным путем практически бесплатно газ из Москвы через турецкий Трубопровод будет поступать в Словакию через Сербию, так что там через лучше, чем все решат с сербским президентом, да, и все будет нормально, да. То есть, как и раньше, бесплатный российский газ будет поступать в Словакию лишь за то, что он приехал, поручился и поддержал Гитлера 21 века. От ви згадали за пана Зеленського, і не так давно на одному з інтерв'ю його запитали, чи повернеться він до своєї кар'єри коміка, актора і, взагалі, діяча шоу-бізнесу. Що кажуть зорі з цього приводу? Чи дійсно Володимир Зеленський дійсно колись вийде знову на сцену 95-го кварталу, як його керівник, як його учасник? Дорогие друзья, я для вас инсайт, я лично знаю от самого Зеленского, этого не произойдет никогда. Ну и звезды также показывают, что Зеленский больше никогда не будет выступать на сцене. Максимум он будет потом в дальнейшем каким-нибудь продюсером, он может быть снимать будет какие-то фильмы голливудские, там, или что-то вкладывать в финансы, которые большие проекты, телесериалы. Да, но на сцене вы уже никогда Владимира Зеленского не увидите. Зрозуміла вас, що в принципі досить логічно враховуючи те, що він переживає на посту президента, наостанок Владе, всіх цікавить Україна в її складі 91-го року на 2025 рік з окупованими землями, що може бути з ними, який ви можете дати прогноз? Чи повернемо ми наші області в склад України? Если будет жест доброй воли, произойдет как в год змеи, и арашисты выйдут, как в 1989 году, покинут территорию Украины. Да? При этом снимутся абсолютно все санкции да, за то, что они не будут выплачивать нам репарации. Понимаете? То есть то есть мы готовы, что они нам не будут выплачивать репарации в дальнейшем, если не оставят значит, нашу землю в границе 1991 -го года. Но при этом у нас должен произойти переворот в Москве. Mm -hmm. Если он не произойдет, и там останутся вот эти, вот эти шпана из кооператива Озера этой мафиозной структуры, да, вот эти гопники, которые будут угрожать всему миру, ну, слушайте, ну, понятно, что ничего не поменяется. В любом случае, если произойдет переворот, да, и нормальные люди там придут к власти за то, что с них будут сняты все санкции, есть шанс, что они сделают то же самое, что сделала Горбачев в 1989 году, вывел все войска в госзмеи из Афганистана. После войны, которая продолжалась, как и сейчас, 10 лет примерно. Да? То есть тогда 10 лет, сейчас очень все похоже. Ждем от них жест доброй воли. Но хочу сказать еще один цикл Юпитера. Это ведическая астрология. На цикле Юпитера война началась. И циклом Юпитера этим, значит, она должна закончиться. И, возможно, после этого мы точно будем понимать, что мы в территориях нашей страны 1991 -го года. Піриод Юпітера заканчивается ноябрь-дікабрь 2029 тисяч года. Я вважаю, що це прямо переломний момент в судьбі нашої страни. Послітого уже официально і в Євросоюзі, і в НАТО. Зрозуміла вас. Дякую вам влади за цю розмову, за ваші прогнози на майбутнє. Друзі, вам дякуємо, що дивилися. Як завжди, чекаємо від вас підписок, коментарів, вподобайок, обов'язкові. Підписуйтесь на канал нашого гостя. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Ну і ще бережіть себе та донатьте на ЗСУ кожного дня. Побачимось.